Вечора ще раз це громадський онлайн, такі от насичений у нас сьогодні по інформації по гостях. Вечора обов'язково приєднутися до нас далі буде ще цікавіше. Ну а зараз наш гість це Дмитро Уманець, генерал-лейтенант запасу. Будемо говорити про мобілізацію 2015 року. Як це відбуватиметься, як чого чекати і як це проходитиме? Знаємо про цифри. Планується мобілізати в українську армію 50 тисяч осіб, а при необхідності 104 тисячі. Скажіть, тобто необхідність, тобто все ж таки буде 50 чи 104 тисячі мобілізовано. Як це все відбуватиметься? Добре да. з, з, з праздниками вас, всіх, весь наш український народ. Значить, ну во-первых, мобілізація бути, і вона об'язательно буде тому, що ми вже воюємо. более полугода, и там люди, ну не все, но есть некоторые подразделения и части, я точно знаю, находятся уже практически 9 месяцев. Естественно, люди устали, и нужно проводить ротацию людей, нужно менять. Поэтому даже с этой целью нужно проводить мобилизацию. Кто с мобилизованием будет? Мобилизовывать будут, ну, естественно, прежде всего, вооруженные силы. Министр обороны заявил, что это будет проводиться в несколько этапов: вот, с 20 января, потом в апреле и где-то в июне. В июне будет проводиться этот третий этап. Все будет зависеть от той ситуации, которая будет у нас зреть на прежде всего на востоке, потому что если, допустим, все-таки придут каким-то действием мирного сосуществования, прежде всего дипломатия, тогда будет один вариант. Если не придут, вы сами понимаете, у нас другого варианта, как сопротивляться товарищу Путину, нет. Поэтому что делать? Мы свое государство должны защищать, поэтому мобилизация должна быть. Я думаю, что на этот раз она будет более подготовленной, Mm -hmm. Хочу надеяться более цивилизованной в плане того, что не пойдут туда люди, которые не прошли соответствующую подготовку в учебных центрах. Это будет двух-трехмесячная подготовка. Но ну, опять-таки в зависимости от ситуации. А че зараз есть какая-то подготовка? Потому что первый этап запланированный уже зараз, так? Чи готовятся эти люди, которые пойдут? Да, го, підуть... готовятся. Я точно знаю, готовятся mm -hmm. в этих самых подразделениях. Ну я не буду называть. Учебные центры, извините, хотя они известны, ну, например, в Десне мощнейший учебный центр. Есть и другие э, части в Житомире, где будут го э, готовиться подразделения специальных войск. Вот, и в других местах. Поэтому это все естественно. Ну, э, диверсанты, бандиты готовятся в Ростове, в России, да? Поэтому мы должны, до должны готовиться, по крайней мере, сейчас уже не хуже, чем они. Потому что тактика действий, это уже неоднократно было сказано, России и Путина, ну, российских, так сказать, найманцев, как их называют, будет меняться. Поэтому нам под эту тактику нужно не подстраиваться, а как будет упреждать. Как будет ну, прежде всего, вы знаете, что если до э, всяких, так сказать, мирных этих позиций, как называет Россия, Э, наносились практически постоянные удары э, мощного, мощной артиллерии, Града там, и так далее, и тому подобное, то сейчас, прежде всего, я так думаю, что тактика будет направлена на э, диверсионно разведные mm -hmm. э, Так сказать, действия. Больше всего. Причем это нужно заострять. Народ пугать мы не будем, но надо об этом знать, помнить, и люди должны знать, что в любой момент действия России, действия Путина непредсказуемы. Поэтому не только в зоне, в опасной зоне, я имею в виду Донецк, Луганск, это возможно проникновение и ближе к Харькову там, и даже ближе к центру. Все, Хочу нагадати, що у нас є скайп, і можуть у нас телефонувати глядачі, громадські підкреслення. Ті -ві. Ви в одному зі своїх інтерв'ю говорили так, що загальна мобілізація дуже необхідна. І говорили про те, що навіть більше потрібно вже зараз опрацьовувати можливість створення партизанських загонів. Наскільки вони нині створюються, і що ви мали на увазі? Поясніть ну я не, не утверждав, що там схему створення партизанських отрядів. Я пам'ятаю, що я коли говорив, і за кожне слово я постараюся твіти. Как, как и- за свои действия значит то что зреют партизанские так сказать партизанское сопротивление то это естественно это в любой войне так было потому что есть кто за э, так сказать за россию будем так говорить да кто-то уже почувствовал российские действия российские так сказать все эти э, хорошие все поведения России, как они там преподносят в России, то есть люди увидели и уже появились и против. И насколько мне известно, уже эти партизанские, они пока, я так думаю, не в массовом масштабе, но они появились и они уже начинают действовать. И это большая помощь нам. Если мы еще каким-то образом, ну тут секретов я не видаю будем не контролировать, а будем им помогать, будем их мобилизовывать то это только будет помогать нам. Mm -hmm. это, это, э, мы просто сможем как можно больше сохранить наших людей. Поскольку а что... коррегует их деятельность украинская официальная влада, украинские структуры официальные. Ну, вы знаете, на этот вопрос я ответить не могу, потому что я думаю, что... И там не все достаточно точно знают, сколько этих отрядов, сколько этих людей там существует. Сейчас, мне кажется, что об этом преждевременно говорить. Хотя если разведка наша начала немножко более мощно и конкретнее работать, то я думаю, что им это известно. Но мне эти цифры озвучивать каким-то образом не знаю, извините, я этого не могу делать. А вони співпрацюють с украинскими загонами, которые сейчас там находятся? Я особи, думаю, так? что да, да, однозначно, это правильно. А яка может хотя бы ну, чисельность людей у этих партизанских загонах? Может а вы меня загоняете в угол. <laughs> <laughs> ну, не могу я эти цифры озвучивать, потому что мне они неизвестны то вы про них не знаете. Так? Не я не знаю, и они вообще-то нигде не проходили. И, ну, я думаю, что я об этом, еще раз повторяю, преждевременно даже говорить. То, что они есть, это видно по некоторым действиям. Какие, какая эффективность от них, ну, пока эпизоды небольшие. Поэтому, видимо, они еще... ну, не mm -hmm. Якщо говорити про мобілізацію, повернутися до цієї теми, 50 тисяч перша хвиля. А що говорити про добровольців? Як вони будуть, як вони матимуть змогу піти у військо? І чи варто легалізовувати, яким чином це варто робити? Тому що зараз дуже питання навколо того самого правого сектора, так і легалізації їх, як структури. Як, як легалізувати добровольчі батальйони зараз? Ну, Добровольчі батальйони зараз вже. Вони, як... у них нет отдельной структуры, вот как раньше было, особенно в начале, так сказать, войны, когда было много всяких организационных непоразумений в этом плане, то сейчас все добровольческие батальоны подчиняются часть вооруженным силам, то есть министру обороны, а часть национальной гвардии. Кроме правого сектора, И, так? Да. Ну, Крим правосектор. Но я думаю, что здесь, на мой взгляд, вот отдельных сейчас таких каких-то подразделений, каких-то явлений, таких, что вот я тут сам все определяю и буду действовать вот таким вот образом, я думаю, что это не должно быть. Все должно сейчас быть четко организовано, начиная сверху, четко, так сказать, определено по задачам по секторам, по видам обеспечения и так далее и тому подобное, чтобы это была стройная, будем говорить, э, армейская структура, но ухождением, вот таких вот организаций, которые у нас появились, так сказать, в начале войны. Мы э, эти организации не можем уничтожить, мы их не можем, так сказать, ликвидировать нецивилизованно. Мы должны их поддержать. Они пока, я считаю, должны работать на Украину и на защиту нашей Родины. Сколько сейчас злагоджена работа между разными родами войск, которые находятся там в зоне так называемой антитеррористической операции? Ну, если я раньше говорил, не стесняясь и критиковал руководство Министерства обороны и так далее, и эти иловайские котлы, не хочется о них сегодня напоминать у нас в начале эта организация страдала, будем так mm -hmm. легко говорить, вот. То сегодня, на мой взгляд, то, что вот я вижу с того анализа, который я имею, то безусловно сейчас в армейском плане мы выглядим гораздо лучше, вот, начиная от министерства обороны и заканчивая, так сказать, частями и подразделениями там непосредственного у Хотя в данный момент есть очень серьезный недостаток, чтобы это не получился провал. В плане того, что вы же знаете, сегодня идет иллюстрация. Многих начальников там сняли, многих пугают снять. Понимаете, а это тоже наносит определенный моральный ущерб на этих людей. И чтобы а сняты? Нас... Что ну, имеется в виду, что вот там же есть планы в Министерстве обороны. Mm -hmm. Кого там собираются снимать, кто подходит под иллюстрацию. А вы, дурачи, знаете, какая это килькость? Сколько планович звельнете? Ну, проходило там в этом самом в Министерстве обороны где-то порядка 700 человек. Mm -hmm. В Генеральном штабе 600. Э нет, я извиняюсь, не прав. О остается где-то 700-600. А под иллюстрацию подпадает где-то порядка 200-250 человек. А что это, это за что это все это все люди, люстра... это люди? Кто а? подпадает иллюстрации? По каких критериях эти 200 людей подпадают? Ну, э, значит, я думаю, прежде всего это должно, так сказать, я на первом месте это должна быть мораль, на втором месте это должен быть профессионализм. Но ну, мораль, я имею в виду в широком смысле слова, понимаете, начинает поведение человека и заканчивая преданностью своему государству. Потому что все-таки на первом этапе я не верил, я не верил лично, что у нас там где-то есть предатели в Министерстве обороны, в Генеральном штабе, в СБУ там и так далее и тому подобное. Но потом меня специалисты все-таки убедили, что у нас были и провокаторы, были и предатели и так далее. Сегодня э, этих, этих людей безусловно нужно выявить, найти, исключить. За, если есть конкретные доказательства, судить. Потому что эти люди наносят больше ущерба, чем те, которые там плохо воюют. Заместителей них будут новые люди, я как скоро очень не ну, часть, часть, часть будет сокращено, а часть их же все равно заменить нужно. Но там дело в том, что сейчас будет проводиться или проводится, уже будем говорить, реформирование армии, поэтому часть управлений, я не помню сейчас, сколько там будет сокращено вообще. Mm -hmm. То есть часть людей уйдет. Це, якщо, это, если можно будет, про прорыв... Да, министерства в, в самом... mm -hmm. я беру пока mm -hmm. в самом аппарате. Часть людей, которые, ну явно не, не тянут. Ну, в любом коллективе, извините, есть люди, которые есть профессионал, а есть средний, а есть слабенький. Тут, тут... но правда, чтобы у нас не получилось, что кто-то попадет, профессионала выкинут, а кого-то слабенького ставят. Это, конечно, парадокс. Этого не должно быть. Вот по этим, прежде всего, принципам должно... Ну, состояние здоровья это как mm -hmm. один из факторов там и так далее. И, и, а так чи будут поддаваться иллюстрации так званые полевые, полевые командиры, полевые військовые, которые находились в зоне антитеррористической операции? И ну, за какими знаками, если ну, они будут под иллюстрацию? Я, я об этом пока э, не знаю. Mm -hmm. будет ли проводиться. Но ну, тут нужно будет э, государственным чиновникам, руководству, прежде всего военного, так сказать, блока, вот, РНБО, которое к этому делу сейчас подключилась, нужно очень внимательно, осторожно, чтобы мы э, не потеряли хороших преданных людей, чтобы мы не иллюстрировали тех, кто стоял на смерть за... Особенно в самом начале, вы же сами понимаете, что самое тяжелое время было это начало войны. Поэтому, если это будет допущено, это будет большой, так сказать, минус в деятельности наших руководителей. А вот особисто, как оцениваете нынешнее командование и Збройных сил Украины, и Генштаба? <сих> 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 да, значит, ну, я вот пока... Я откровенно говорю, я наблюдаю за действиями полторака как генерал. Uh -huh. Вот, тем более я прошел вот эти все тоже всякие нюансы в центральном аппарате. Я прослужил после Москвы все-таки 10 лет. Я знаю эти игры, не секрет. Вот, знаю, кто как подходит. Ну, на мой взгляд, полторак, в общем-то, серьезный министр. На мой взгляд нельзя срав сравнять с этим пацаном, простите, гел гелитеем. Mm -hmm. Вот я бы еще больше сказал бы, но времени нет. Вот я буду говорить о нем до тех пор, пока все-таки он не ответит за Иловайский котел. А вы каких их вожа это том, что сталося в Иловайске? Давайте я закончу первый Давай, вопрос так, так мало я, потом... часу, я а понимаю. Но тем не менее, значит, поэтому единственное, что у полторака нет, ну, на мой взгляд, все-таки он закончил нашу академию. Но ну, наша академия, это э, все-таки образование не то, которое давалось, допустим, в Советском Союзе. Там школа была более высокого уровня, и об этом скрывать нечего. Наш генеральный штаб и сравнить с генеральным штабом российским, вы же сами понимаете, там школа более высокого, хотя нам нужно к этому стремиться как говорят, не боги горшки убивают, да? Поэтому, вот, что касается начальника генерального штаба, я его так, в общем-то, близко не знаю. Вот, но по разговорам больших начальников, вот, несмотря на пробелы, там его критиковали много, но он, в общем-то, думающий генерал. Поэтому хотелось бы, чтобы вот от этих двух лиц, от которых зависит, І успіх бойових действий, і життя людей, щоб вони по-настоящему думали, працювали, планували і заставляли остальных, тому що звісно в армії должны бути авторитеты, за якими йдуть люди. Ви останні запитання, так про Іловайський знову ж таки котел. На вашу думку, чому і досі не покарані винні у цій трагедії, так і кого ви вважаєте винними в тому, що сталося? Ну, я не скрывал, я и тогда говорил, и сейчас хочу сказать, что, конечно, Илывайский котел, котел организовала, безусловно, Россия. То, что там э, э, были введены, но когда они почувствовали, что Илывайск мы все-таки возьмем, Россия ввела войска свои, спец, спецвойска. Mm -hmm. Это однозначно. Наши в этом отношений проявили, ну, будем говорить, халатность. Вот, кто, вместо кто того, наши? Чтобы... Кто самый Я прежде всего считаю, что товарищ Гилетей, угу. вот, и руководство государства, вместо того, чтобы проявить бдительность, все-таки были доклады по информации, по той информации, которая проходила, и та группа, которая работала по расследованию этой трагедии. Информация была о том, что Готовятся колонны идут там и тому, и так далее и тому подобное. Но наши решили устроить показуху на Майдане. Того бояться нечего. Mm -hmm. Вот и прямо нужно говорить. Решили покрасоваться, вот показаться. Вот вместо того, чтобы организовать там защиту, чтобы не допустить этого Иловайского котла. Поэтому пока мы не спросим этих людей. Вот кто виноват, то я вам должен сказать, что у нас морали не будет, и мы должны обязательно спросить и показать, кто все-таки виноват в этой трагедии, потому что спрашивать, допустим, солдат 51-й бригады, что они там, помните, ушли там, сбежали, mm -hmm. еще что-то, а не спрашивать с тех людей, которые непосредственно виноваты в этом Илвайском котле, это будет аморально. Чему, коротко ваша ответ, уже на конец, потому что мы затягиваем немного час. Чему, на вашу думку, не покарані винні? Кто в этом заинтересован? Ну, я думаю, что в этом кто-то заинтересован. Кто? Из больших людей. Но я фамилии не могу назвать. Я считаю, что, например, тот же генеральный прокурор Понимаете, но ну, у нас все же все руководство военного блока с милицией, понимаете, поэтому э, тут вот я в, в этом тоже усматриваю причину, что они я не могу сказать, что не хотят, но процесс затягивается, процесс людям информация объективно не, не доносится, там говорят что это совсекретное сов дело, там и, то, и так далее и тому подобное. Я не думаю, что это так просто кому-то, кто-то все-таки заинтересован, чтобы не показать людям правду. я вам дякую дуже за розмову.